Можно парюся. Банька, парилка. Борис, Да, мама. сначала взрослые моются. Борис, Чего? веники дай. Компотик будет? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас полоснусь. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я. Сейчас подруга моя сходит в пототы. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Че сидишь, иди? Наконец-то мой черед. Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Да помоюсь. Ой, Банька. Тащись, котца. Говори.